Я почему-то подумал, что существует такой праздник Новый год, да? Старый, новый старый, старый новый. Вот. И его в календаре как бы и нету, да? Вот. А праздник есть. Вот так вот и барды. Их вроде как и нету нигде, а они-то есть. И вот я подумал, что было бы неплохо собраться к старому Новому году и бардов. И вот то, чего как бы нету, но оно есть. Попела и поиграла. Новый год поиграл бы нам, а барды Новый год. Вот. Ну что ж, не так, вернее, еще в прошлом году я пришел к Елене Борисовне, я говорю, так и так, вот, давайте что-нибудь придумаем, какой-то концертный проект. Она говорит, хорошо, что будем показывать? Я говорю, ну как что, бардов, конечно, будем показывать. Как назовем? Я говорю, ну давайте назовем музыкальный грех. Вот. А почему грех? Да потому что пока не раскроешь, не узнаешь, что внутри. И вот, собственно говоря, первый наш концерт, или уже второй, да, второй концерт нашего вот этого музычного греха сегодня будет вашему вниманию. Я счастлив, что согласились очень замечательные наши авторы-исполнители. Всех с наступившими со всеми праздниками. Вот, так как в некотором смысле поставили перед фактом, что буду первым, поэтому будет такой блок новогодне-зимних песен, местами шуточных, местами не очень шуточных, но тоже время шуточных. Вот. У меня когда-то в голове зародился проект, но пока не осуществился, это большой проект авторской песни по старым туристским песням. И, к сожалению, старое поколение туристов уже уходит, скажем так, в дальнюю дорогу, а песни, которые они пели, умирают, что, в принципе, жалко. Поэтому старая песня туристская новогодняя. Новогодний. Нынче сон приснился мне, что я в походе, да не пешком, а на коне, а рюкзак мой. Гитара слышно? Да. Тянет ветра вертолет, приемник песни мне поет. Вылезает из-под елки Дед Мороз, говорит мне, да черт тебя сюда занес, ну да ладно. Все, что хочешь, попроси, и я в ответ загласил. Нужен спальник, а балаковский рюкзак, да и штормовка, да еще бы нора карабинов. Для начала штук 500 и горы сотню красот, и веревки километров 25, да и кошек. Для начала пар бы 5, а ледорубчик. Ну и крючек к нему, да и не надо мне зиму. Вижу, хмурит брови Дед Мороз, говорит мне, да черт фантазию занес, отбирает и коня, и вертолет, и мне пинка подзадает. Просыпаюсь, а в палатке тут такой, что не двинуть, а ни рукою, ни ногой. Просыпаюсь, а инструктор говорит, иди, зараза, жрать варить, вот тебе и Новый год. Поэтому мне зимой всегда хочется так, либо совсем в снег, либо куда-нибудь к теплому морю, поэтому сейчас будет и то, и другое. Первая песня называется «Венеция зимой», посвящение Иосифу Бродскому, который каждые свои зимние каникулы проводил в Венеции. Там же похоронен на острове Сан-Микеле, до которого можно добраться только по воде. Заставить Венецию зимой глазницы наполняли тьмой. Ты сходишь с поезда,
звезда незрима. И тянется щупальца со дна к тебе огромным спрутом память. И в ней такая глубина, что можно бесконечно падать. А год хлипкий, словно плод, обломки стянуты мостами к другому берегу плывем, шурша тетрадными листами. Следов не сохранит перо, часы останутся в отеле, перевезет тебя хором на катерке на Сан-Мике. Собственно говоря, она посвящена поколению, которое
застала эти замечательные фотографии. Вся наша вот, я смотрел нашу молодость, и она вся черно-белая. Потом уже пошли цветные. Вот, ну, собственно говоря, вот помним мы. Мы нас помним по черно-белым, по черно-белым снимкам. Пошлое прошлое, а как свет в глаза, какие мы там хорошие, какой в нас был азар, мы были сплошное творчество, сказочный сезон. Росли, презирали почести, не жали на тормоза. И что мы там делали, думали на века, снимками черно-белыми смотрим издалека. Что же мы там святой обители, там, где мы все сейчас делали, переделали, азарт заменил расчет, работа сменила творчество, потерян счет, а взрослая диалектика всех научила жить важнейшему. Вовремя тормози. Отсюда смотри вверх.
мой отец игрок, он просто живет жизнь в доме, где солнце встает. Что жизнь игрока, мне отец говорил, хай вей да дырявый карман. А был ли он счастлив? Конечно же был, когда был вдребезги пьян. Я странствовал долго, стрелял вооружец, я достиг успеха его. А причем настаю и ученый холод, дом, где солнце встает. Она мои кинцитки, ложки чайки.
обличчя вони м'ячі. І я, як дехто кажуть, люблю надять м'яча. Хоч кажуть, сусіда пішо. Такі ж ідіот, такі ж ідіот, візькі теча. Сегодня мы исполним три песни, две из которых написаны мной,
лет так 10 назад, но она лежала в столе, и мне казалось, что не время, и, наверное, теперь время, так что можно считать, что сегодня будет премьера. Гитару слышно, да? На всякий случай сразу. Уже традиция. Ну да, да. Не, обычно и вокал не слышно, но этот вопрос мы уже решили. Oh.